Что, конечно, запоминается всегда последнее, и ну, надо признать, что э, мы очень плохо действовали в центре поля, и, и своими этими действиями мы способствовали сильным качествам зенитам, к сожалению, мы не устраняли их, а еще э, ускоряли эти сильные качества, и, конечно, ну, э, когда так действует, что против сильного соперника, это ведет к поражению, и ведет к крупному поражению. Во втором тайме мы пробовали такие изменения сделать, но... Где-то встрепенулись, где-то в концовке казалось, что вот мы еще можем создать какой-то момент. Ну в целом, конечно, зенит опытная команда, я по праву это праву победила. Но это нам на будущее. Мы э, должны понимать, что присутствует только болельщиков. Ну, я не считаю нужным, что мы должны один из за зрения мяча и только отбиваться, и искать какой-то решение. Я думаю, что правильный подход, если мы будем э, дома особенно такими командами, как Зенит ЦСКА, мы ну, все-таки должны радовать своих болельщиков, а потом еще и автобусом парковаться. А, ну, и думаю, это подход правильный, потому что если а, пробовать чего-то добиваться, подниматься выше того места, на котором мы сегодня а, закончили, то считаю, что а, все-таки приоритеты атаки надо надевать. Вопросы, друзья? Вопросы? Андрей? Вы для себя оцениваете сезон завершен, он у вас был не полный. Как вы для себя, оцениваете творческое? Что удалось, что не удалось, чем мы расстроены Может, не совсем фальчи? Ну, наверное, наверное, тяжело себя от команды отрывать себя, да? И команда провела напряженный, ну, я плавно перейду потом в своей части, напряженный сезон, где Еврокубки у нас были где были смены тренеров, где у нас уходили ведущие футболисты, уходили, к сожалению, между первым и вторым кругом, что не способствует, конечно, более качественной игре и результату. Ну а ту часть, которую под моим руководством провели, то думаю, что осенние части, да, осенние, особенно Лиги Европы, считаю, достаточно качественно мы провели. Может быть, где-то чемпионате, но считаю, что мы это компенсировали, вот это, за исключением ЦСКА и Зенита, в весенней части, исходя из потерь Козлова, Бальде и Сесе, отсутствие нападающего, может быть, такой игре, которую мы сегодня видели, но хватало более простой игры, и когда есть на поле Сесе и Бальде, это способствует что играть проще против Зенита. Если ты играешь короткими средними передачами, тогда какие-то получаешь острые контратаки но ну, в целом я считаю, что мы, исходя из всех трудностей, то сумели чудовище прибавить эту весь Сергей, есть вопрос Почему пошли на нападение Букура и а, Букур, а, учитывая, что ну, любые, любой команды центральные защитники высокие, а, где-то может не хватать подвижности, рассчитывали на его скоростные качества, то, что он где-то сможет войти вот за спину защитником и Попов, чтобы с ножалом мячами. Ну, у нас был выбор Мельгарыха, в но оба сыграли, только что Мельгарыха вышел в фронт. Есть еще вопросы, Леша? Сергей Лашевский, новая газета. Виктор Михайлович, вот у вас уже было достаточно время поработать в российской премьер-лиге с клубом Кубань. Мне бы хотелось знать, как вы считаете, вот то место, с которым, которым заканчивает клуб Кубань, чемпионат России этого сезона, на ваш взгляд, уровень подготовки и самой команды соответствует этому месту, или все-таки вы считаете, что команда Кубань объективно могла бы быть на более высоком месте в этом, вот в этом сезоне конкретно ну, вы знаете, как то есть... есть исполнительское мастерство футболистов позволяет вам скажем, в следующем сезоне подняться выше или все-таки требуется какая-то еще вот дозаявка более ну нет, футболист. однозначно мы однозначно то есть и у нас есть понимание руководства, мы определили уже позиции и будем сейчас в этом направлении работать Финансы позволят это сделать в следующем сезоне? Да, возможно У нас определён бюджет. Состоялась встреча акционеров, они определили бюджет. Мы определили позиции, которые надо усилить. И, исходя из этого, будем ставить задачи, когда усилимся и будем видеть свои перспективы. Но считаю, что к вот этому составу, который у нас есть, две, три, может быть, четыре позиции нам бы хотелось бы усилить. Тогда мы получим тот баланс, который команде необходим. все таки считаю, что вот именно что отсутствие баланса в команде привело к тому, что мы можем где-то вылезть какую-то яркую игру, а где-то можем и сильным соперникам проводиться. Есть еще вопрос. Игорь Гафонов, Независимая спортивная газета. А какие конкретно позиции да. нападающего в первую очередь? Ну, понимаете, мы сейчас говорим о людях. Вот как только мы, то есть все будут расценивать, что если мы приглашаем на эту позицию, да, значит, тут должен уйти. Поэтому давайте наберемся терпения и посмотрим, у нас есть месяц. Последний вопрос, Задим, Михаил. Михаил Михайлович, при том, что соперник сегодня был явно выше класса, э, с трибуны была видна некоторая картинная игра при стыках и падениях. Вот, э, не, не могли бы вы прокомментировать это? Ну, вы знаете, когда команда проигрывает крупно, значит, всегда найдутся какие-то претензии, острые претензии. Знаете, одно дело, когда ты... Э, пропускаешь соперника, а второй дело, когда ты за ним не успеваешь. Вот мы не успевали. Я, сейчас говорю о Зените как раз, а не о Кубане. О Зенитовских Ну, это надо было больше задать вопрос. Дорогие друзья, хорошо, последний вопрос. Виталий Михайлович, вы уже встретились с акционерами. Скажите, какие планы на межсезонье, когда Кубань будет выходить из отпуска и что предполагается 16 июня у нас выход из отпуска. Мы наметили сборы, которые, вы думаю, в ближайшее время все узнаете. Это и австрийские ну, сборы наверняка так мы определяем сейчас соперников. Ну, я думаю, что в ближайшее время будет получать более точную информацию. Друзья, хочу. Поздравить с завершением сезона. Он был непростым, как уже об этом сказано. Спасибо вам всем, кто принимал участие в нашей работе. Спасибо вам за ту активность, за ту поддержку, которую вы оказывали в своих средствах массовой информации от футбольного клуба Кубань. Я вполне сказать вам спасибо. Дорогие друзья, до скорой встречи.